Всем привет! Всем привет, это Максим Плей. Мы начинаем игру Dead Island. 4-я часть. Поехали! Миссия у нас будет загрузка на сломанных птицах. А патроны у вас будут на вес сорт, чтобы происходит сумму. Тяк, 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 тяк. Заказ классный, да? Нет. Секундочку. Я должен взять лучше. Сейчас посмотрим. Пойдемте, конечно, как сейчас сделаем. Так. Блин, машину... ладно, только. Машина нам сейчас пока не понадобится. Будем пешком? Пока что. Так. Может через маяк попробовать? Давайте, ребят, через маяк попробуем. Ну, по карте. Ну, вылезай ты, ё-моё. Так. Где там карта у нас? Если там кто-то выжил, им нужна помощь. Да, через маяк. Так, мне как-то через машину. Машина занята. Ладно, давайте тогда пешком пойдем. Что там машину подберу? Так. Так, ребят, бачок нам пригодится. Если чтобы взорвать их немножко. Так.
Идем. Ты меня ждал, да? Пошел нахер отсюда. Пошел отсюда. Нафиг иди. А, ты не ждал, да? Меня сейчас убьют! Блин, вот не люблю, когда они сзади подходят, эти уроды. Вот вечно они мне, блин, уроды мешают, блин. Да нахер. Падла. Сюда иди. На. Бесите меня, собаки. Пошел отсюда. На. На. Стервятник. Паразит. Иди под капот, блин, посиди там. Блин, ребята, это лучше на машине ехать, блин. На! На. Ты меня тут